квартире одной коммунальной, среди прочих прописанных лиц, живет пожилой и печальный чудак, выпускающий птиц. Соседи у рынка нередко встречают того чудака. С большой самодельной клеткой стоит он у зол ларька. С получки своей небогатой накупит чужие синиц и за город едет куда-то чудак, выпускающий птиц. Плывут мимо окон вагонных сады и асфальт автострад. На месте поселков сожженных другие не хуже стоят. Качаются дачные сосны и речка прозрачная до дна. И даже сквозь грохот колесный земная слышна тишина. Но все же душа не на месте, и радости нет в тишине. Безвестие, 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 пропал его сын на войне. И вот полустанок невзрачный у стыка ракадных дорог. В болотистом месте, недачном, рубеж обороны пролег. Отыщет старик не впервые пехотной дивизии тыл, где встали цветы полевые на холмиках братских могил. Но где преклонить ему взоры, куда ему сердцем припасть, где холмик найти, над которым он мог бы наплакаться всласть? Он с клетки снимает тряпицу, потом открывает ее. Молчат присмиревшие птицы и в счастье не верят свое. Но крылья легки и упругие, и радость растет на лету. В каком-то счастливом испуге взмывают они в высоту. Летят над землей зеленой, летят без дорог и границ. И смотрит на них умиленно старик, выпускающий птиц.